Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы уделим внимание 20 июля. Поговорим, что из себя представляет День Ефросинии, какие народные приметы и запреты связаны с этим православным праздником, которые стоит придерживаться, иначе деньги, изобилие и достаток не будут водиться в вашей семье. И некоторые из народных запретов могут повлиять на ближайший год жизни. Поэтому обязательно досмотрите это видео до конца. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви, гармонии и финансового благополучия. Пусть они также знают эту важную информацию. Итак, 20 июля отмечается народный праздник Авдотья Синагнойка. И в этот день среди православных верующих принято вспоминать о преподобном Фоме Малиине и преподобной Ефросинии, в народе прозванной Авдотьей или Евдокией, супруги Дмитрия Донского. Другие названия праздника 20 июля – Ефросинья, Евдокия, Фома, Фома Черничник и Купальница. В этот день начиналась в народе жатва. В народе в этот день говорили: «Фома серпы ладит, пора пришла в поле спину гнуть, кланяться ржи матушке». Поэтому в этот день крестьяне в хорошую погоду приступали к первой жатве. Жатва происходила при помощи серпов, поэтому повсюду в деревнях звенели наковальни. Крестьяне готовили серпы к жатве и точили косы. Срезанные колосья собирали в снопы, и по старинному обычаю в поле шли с песнями, а серпы несли завернутыми в полотенца. Первый сжатый сноп обвязывали этим полотенцем, а затем несли в церковь и освящали. Право первому приступить к сбору урожая предоставлялось имениннику. Это делалось для того, чтобы весь год был богатым. В праздник Покрова данный сноп полагалось скормить скотине. Синагнойкой Авдотью прозвали за частые дожди, которые случались на ее именины и мешали заготовке сена. Считалось, что если в этот день начнутся дожди, то идти им еще несколько недель, а от большой влажности сена, которые не успели убрать, сгниет прямо на лугах. Поэтому нужно было как можно быстрее собрать его в скирды. И крестьяне знали: сгребешь сено в кучи, так и не страшны и тучи. Для этого дня существовало много разных обрядов. Когда женщина сжинала первые колосья, она делала из них пояс и, подвязавшись им, произносила: «Как матушка рожь год стояла, да не устала, так чтобы и моя спинушка не уставала». После жатвы бабы катались по Неве, приговаривая: «Нива, ты, Нива, подай мою силу». Делать это нужно было без посторонних глаз. Когда жали овес, первый сноп ставили в переднем углу избы, а после обеда или ужина этим снопом выгоняли из дома мух. При этом говорили: «Мухи, вы мухи, ступайте вы вон. Мы свою работу кончили, простору нам давайте». И этот сноп хранили до осени, а в день Покрова угощали им лошадей, коров, овец и коз, чтобы они лучше ели приготовленный для них на зиму корм. В этот день же и поспевала черника. Отсюда и другое название праздника – Фома Черничник. В день Авдотьи 20 июля дуб наделяется целебными свойствами. Поэтому из его веток можно делать было банные веники. Если же бани нет, то достаточно было просто посидеть под деревом, и вы почувствуете, как ваши силы постепенно восстанавливаются. Согласно народным приметам, дом, окуренный дымом от дубовых листьев, защищает его от пожара. С давних времен в этот день запрещено было купаться, так как народные предания гласят:
что водяной слишком разозлен и может утащить человека к себе на дно. Присматриваются сегодня и к поведению домашних коров. Если они усиленно обнюхивают своих хозяев, то близится беда. Человек может тяжело заболеть или даже умереть. 20 июля идеально подходит для ухода за собой, особенно всего, что касается волос, так как издревле считалось, что, состригая сегодня отросшую шевелюру, человек избавлялся от наболевших проблем и неудач. Хорош сегодня день и для спонтанных покупок, особенно если это нечто приятное, что будет радовать вас долгие годы. Не забудьте сегодня уделить внимание и родственникам, а также совершить хотя бы одно благое дело. За все заслуги вам воздаться втройне. Что же сегодня нельзя было делать 20 июля по народным приметам? Строго-настрого запрещено в этот день делать предложения руки и сердца, назначать свидания, отмечать свадьбы и свататься. Наши предки верили, что если положить начало новым отношениям на Авдотью Сеногнойку, союз будет несчастливым. Любой, кто помыслит обмануть сегодня близкого или незнакомого человека, рискует сам оказаться в западне. И, как известно, зависть – это один из страшных грехов. И наши предки верили, что если сегодня заглядываться на чье-либо благосостояние и слать проклятие в адрес своего недруга, можно навлечь на себя страшные болезни. А вот девушкам 20 июля запрещено было заниматься тяжелой работой и стирать белье. Считалось, что случавшееся обрекало себя на тяжелую жизнь и защиту. Также 20 июля было принято проводить ритуалы и обряды, а также читать заговоры на здоровье. Существует даже поверье, что согласно которому, если в этот день поймать красивую бабочку и прочитать 40 раз молитву «Отче наш», то все болезни отступят. Также народные приметы гласят, что именно сегодня, 20 июля, запрещается стирать белье. В противном случае вы обречете себя на нищету. Распространены были и гадания в этот день. Для этого крестьяне брали серп в пол, и если кончик серпа втыкался в землю, значит, метавшему серп в скором времени суждено умереть. Тому же, у кого серп падал на бок, суждено было обрести счастье и удачу. Все, что приснилось 20 июля, сбывается, но нельзя ни с кем делиться увиденным во время сна.